Всем привет! Сегодня 5 сентября. Такой приятный день. Солнышко с утра. Как будет дальше, не знаю. Время уже почти 9 утра. Такая роса. Ночью было прохладно. Надо сейчас всех покормить. А эти опять совершили побег из своей загородки. Уже их осталось не 20 особей всего. 7 уже уехали на новые места. Эти вот красавчики. Тут у нас еще надо завершить наши перестройки. Убрать. Утки ждут. Дожди были несколько дней. Все такое мокрое и грязное. Тут барковские мои подрастают. Тоже там намесили. Вот. Пойдем курочек откроем. Что у нас сегодня? Уточки. Одно яйцо. Бегунихи. Здесь вот уже плитка. Надо землю еще раскидать, травку посеять. Тут у нас зреет виноград. Там вот уже есть темные даже некоторые. Посмотрим, что у нас тут созреет. Потом плохо видно. Тут у нас 3 петушка осталось адлерских. 6 курочек уехало. Тут еще адлерские поменьше. Сейчас мы им свет выключим. На ночь закрываю, потому что холодно уже по ночам. Курочки кушать просят, но пока утка там еще одна в гнезде в этом снеслась. Значит, 2 уточки несутся у нас бегунихи. Это доминанты, которые еще одних там сейчас откроем цыпок. Пушкинские отдельно отсадила. Вот тут еще виноград, это белый. Курочки поют. Голосистые вы мои. Тут краски осени. Опять не подобраться. Вот тут виноград. Тут лежат пару мячиков тыквы.
Что-то цветет, что-то отцветает. Здесь мы сооружаем терраску. Что-то теперь надо еще пересаживать, что-то. Погода не дает доделать. Здесь такой красивый перчик. Тоже надо его пересадить в теплицу, иначе строители тут все до конца затопчут. Хочется уже побыстрее доделать. Вот эту сливу придется пересаживать. Ну вот такие у нас изменения будут. Дальше пока не пойдем, пока прыгаем через поддоны. Всем пока!